к следующему вопросу нынешней повестки дня. Приглашаю главного бухгалтера заступника главы сельскую радость экономичных питаний деревянненькая Татьяна Олеговна. Речный извит про выполнение бюджета 2012 го року. по выполнению бюджета на 2012 год. Я оформлю виде поясненную записки, Там трех таблиц. Даже не трех, а больше. Таблиц на двух листах. Если видите, значит на первом листе у меня доходы и выдатки по заданному фонду в сокращенном виде, чтобы это могли, чтобы вам было удобно читать. На первом листе также есть с левой стороны Заложки на рахунках. Всегда то, что вас всегда интересует, на первое, на первое, тринадцатое. Заложки на рахунках от различных поступлений, видов, э, от видов поступления в наш бюджет. Транспортный сбор, забруднение, продажа за земли, загальный котловый рахунок, Змены, призначены земле. я так коротко написала, чтобы вы все понимали. Когда у нас меняется, продается земля и меняется ее призначение, допустим, это были сельскохозяйственные земли, они становятся какого-то другого призначения, тогда идет какие-то определенные отчисления в бюджет по этому виду налога. И залушки на специальных рахунках. Это то, что у нас остались остатки на наших специальных счетах. Это детская оплата, детские сады. И благодельный мест, который у нас тоже есть. Это наш благоустрой. Значит, общая сумма по, по котловым рахункам у нас 2 миллиона 975,5 тысяч гривен. Ну, 2 975,5 тысяч гривен. И на специальных рахунках 197,7 тысяч гривен. Ну, я по тысяч, тысячу, такую. Значит, с правой стороны доходы двух столбиков плановых показники и фактичных показники. С левой стороны выдавки по загальному фонду тоже плановые показники и кассовые выдавки. И есть еще один столбик, это кредиторская заборгованность по различным видам платежей на початок э, рока. На второй страничке доходы по специальному фонду. И выдатки по специальному фонду построены таким же образом, так что вам было удобно читать. На второе, еще одна довинка в виде такой большой таблицы, и здесь я все, все, всегда то, что вас всех интересует, это ремонтные работы различные, текущий, капитальный ремонт, который мы произвели в течение этого года. Здесь есть название организации, которая нам производила ремонты, наименование объекта, номер договора, вартость э, по договору, когда это было и стоимость сгибна доли. А теперь непосредственно к поясненной записке. Значит, здесь, опять же, повторяю, что в этих таблицах я собрала, в принципе, все то, что я сейчас буду говорить, но немножко в таком в виде, чтобы оно было удобно для чтения, потому что всегда очень тяжело воспринимать на слух. Я как бы живу с этими цифрами, а вы, ну, видите, может быть, раз в квартал, когда идет отчет. Буду читать на украинской мове. Идводячи пиццу к 12 уроку, Можна, напевно, казати, що він був непростим як для всієї держави, так і для сільської ради. Разом з цим сіла міська ради спрацювала за Спільними зусиллями ми забезпечили виконання місцевого бюджету, що дало змогу безперебійно виплачувати заразну плату працівникам, оплату енергоносіїв, проводити необхідні видатки на вирішення першочергових завдань. Фонтанська сільська рада працювала відповідно до затвердженого плану роботи та згідно поставних завдань органів виконавчої влади в частині делегованих обвинувачень. Проводились пленарні засідання сесії виконавчого комітету та бюджетної комісії, депонувала атмосфера. Багато важливих рішень для населення, розвитку сільська рада, окрім апарату управління у Танський корпус, виконавчого комітетування від цієї роботи і залежно роботи. Доходна частина бюджету Французської сільської ради у 2012 році по загальному фонду витримана на 110,85% з урахуванням дотації вирівнювання, що одержається загального бюджету. Отримано доходів на загальну суму 6 729,9 тисяч гривень. Касові видатки по загальному фонду за 12 рік складають 6689,6 тисяч гривень, в тому числі по голозям. Місцеве самоврядування сільська рада на заробную плату з урахуванням направлено 1141,7 тисяч гривень, на оплату энергоносіїв на та... на на 60 000 гривень, на оплату природного газу 22 тисячі гривень. На оплату водопостачання 1021 тисяч гривень. Дошкільні заклади освіти. На заробну оплату на рахування направлено 2 309 000 тисяч гривень. На оплату енергозасії 95 000, 000 гривень. На оплату природного газу – 137 тисяч 8 гривень, на оплату водопостачання 10,9 тисяч продукти харчування. 563,8 тисяч гривень. Будинок культури на заробную плату нарахуванням направлено 266,6 тисяч гривень, на оплату на органосії 50 000 гривень. На оплату на органірги, на оплату водопостачання 1 000 гривень. Благоустрій села на зарабну плату за нарахуванням направлено 132 и гривень. На оплату електроенергії 350 тисяч гривень. На оплату вивозу крупного бабаритного сміття тисяч гривень, Утримання соціальної служби для дітей, дітей та молоді. На оплату заробна кладу вихованка 400 тисяч. На комунальну класу на 274,65 тисяч гривень. На заходи з оздоровлення та відпочинку дітей 99,2 тисячі гривень. Подарунки дітям до новорічних свят 37,9. Видатки на соціальний запис населення 103,8 тысяч гривень. За рахунок загального фонду проведені поточні ремонту доріг на суму 571,1 тисячі гривень. Освіт комплекс на комплексів на загальну суму – 149,6. Поточний ремонт у водоводів це робота, 57 робота 57,2. Доходна частина бюджету Фонтанської сільської ради у 2012 році по спеціальному фонду виконана на 184,25%. урахуванням субвенцій з державного бюджету, з державного бюджету з сільського бюджету у розмірі 231 тисячі гривень. Отримано доходів на загальну суму. 1474,5 тысяч гривен. Кассовые выдатки по специальному фонду за 12 год складают 3 миллиона 107 и тысяч гривен. В том числе по волозям. Благоустрой. Ремонт лыжной канализации 99,7. Капитальный ремонт дорог на сумму 700,8. Капитальный ремонт в Доме культуры на сумму 592,0. Інвентаризація земель межами фонтанки 318,9. Обладнання довгострокового користування для дома культури на суму 67,3. Обладнання довгострокового користування для дитячих садків 111 тисяч гривень. Продукти харчування для дитячих садків за рахунок батьківської плати 214 тисяч гривень. Так, ну здесь в поясненной записке я также так, так написала, что тобой себя составляют эти таблицы, которые я приложила. Виконуючи повноваження у газі бюджету, фінансовий контролю за дотриманням платежів до місцевого бюджету підприємствами, організаціями та громадянами, які працюють на території сільської ради, хочу повідомити, що дана робота проводилася, тому бюджет 12-го року сільської ради було виконано. Але сьогодні держава ставиться питання щодо збільшення доходів до місцевих бюджетів, тому відповідна робота 17 років прийме систематичний характер і нам, депутатським корпусом, неохильно буде на це працювати. Що я маю на увазі в даному випадку? В даному випадку я маю все те, що зміння налог. Земельный налог, поступлення э, систематические поступления от землі, э, аренды земли, от продажи земли, за этим постоянные повсеместные, привести это все в соответствие. В соответствии. Вы прекрасно знаете, что сейчас у нас проверка проводится в Сейскараде, работает ПРУ. В общем-то, достаточно проверка. По этому поводу нет таких больших замечаний, но все-таки как бы хотелось бы, чтобы эта работа была более систематизирована, более, как бы сказать, такая активно. Собственно говоря, по бюджету 2012 -го года у меня все. Какие вопросы? Доклад окончен. Будут вопросы как к Татьяне Олеговне. Если вопросов нет, есть предложение? Пожалуйста. Кто-то или нет? Да, пожалуйста. Пожалуйста, а, Виктор Григорьевич, да, время. Я хотел Скільки у нас виділено коштів на, на матеріальну допомогу? За минувший год? Да. 104 тисячі. 104 тисячі. Тоді я, я зрозумів. Ну мене в руках за пятнадцатое число двенадцатого Виктор за... 15. давайте 15? я сразу поясняю: два миллиона пятьсот пятьдесят две тысячи. Мы обсуждали этот вопрос на декабрьской сессии. Там предыдущий редактор, я вам отвечаю, потому что это деньги не наши. 2 миллиона пятьсот пятьдесят две тысячи было выделено из районного бюджета на выплату 121 одного пособия по рождению детей. Понимаете, на э, приобретение угля, на приобретение э, скрапленного газа, на приобретение оздоровительных путевок – это сумма, которая была выделена э, управлениями района. Ну, как это сказать, э, материаль... в том числе и материальной помощи была оказана 138 человекам жителям Коминтерновского района и вся, все вот эти субс, те же субсидии, которые оформили у нас э, малоимущие семьи, составило 2 миллиона 552 тысячи. А когда публиковали в газете, да, получилось, что мы из своего бюджета выделили эти деньги. Может, мне люди задают питание, а что это значит? Такая материальная допомога написана. 2 да. миллиона 552 тысячи материальной допомоги. Это, нам... это очень хорошо, что Инстанция. вы напомнили. Я, кстати, а, хочу видите? сказать депутатам, если у кого есть вопросы, то э, все с концерта подготовлены такая табличка распечатка. Я сейчас просто назвала некоторые из я видов rozumiem. и не адресно, а там какой вид, допустим, субсидия или на содержание ребенка до года или до трех лет, конкретное количество людей, конкретная сумма. Если необходимо, мы дадим. У меня, к сожалению, нет с собой блокнота, у меня прямо блокнот. Я я заеду вас, Пожалуйста. Что такое питание? Мы <звы> на прошлой сессии вы говорили за то, что в прошлом году у нас... Было была не зарегистрирована программа ветеранов. Ви да. говорили, що ми на протягом січня і лютого цього року ну, так? програми, потім так. ми не маємо да. и... да, початку да. фінансування. Ну, вот, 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 Да. Вот программы, да. которые я назвала. Да, смотрите, в декабре месяце на сессии, которые мы утверждали бюджет 2013 -го года, мы принимали ряд программ. Много их было. Но это как бы такая, не было такого раньше, как бы на сессии, не было принятия такого программ, как бы сразу на все, весь следующий год. В том числе, там была программа по малозабеспеченной населению. Внутри этой программы есть как раз предусмотрены вот эти все платежи, потому что программа литература она несколько узкая. Понимаете? Как бы принимать ее можно, конечно, в таком виде, как бы вот она планировалась, но для того, чтобы не делать много программ, как бы по одному направлению, мы сделали как бы одну программу, в которую включили все, и помощь ветеранам, малообеспеченным, то есть чтобы оно было более емкое, и как бы всегда этим удобнее пользоваться. Если ну, так, Не необходимо. Необходимо. Я говорю, да, я говорю, да, конечно. А? Конечно. да конечно. Если изменений и дополнений нет, проводим голосуем за предложенный проект решения в целом. Кто за, прошу голосовать. Кто против? что воздержался. Единогласно.